Меня зовут Даша, я мадрих молодежного скаутского клуба Цефим Самерец. Сегодня я расскажу вам про костер-шалаш, его плюсы, минусы и как его разводить. Прежде чем разжигать любой костер, необходимо подготовить территорию. Нужно расчистить территорию от травы, от сухостоя и обложить территорию камнями или чем-то, что будет ограждать будущий огонь. Дальше для шалаша мы используем сухостой, любую ветошь, кладем ее в центр. Самая главная начинка, первый слой. Потом берем маленькие веточки и начинаем делать шалаш. Дальше мы берем веточки уже покрупнее, уже можно прям бревна, и выстраиваем третий слой. Это не всегда удобно и просто сделать в обычных полевых условиях, потому что дрова могут разлетаться, поэтому будьте осторожнее. Костер разжигается из центра, поджигается ветошь, и при правильном использовании сухих дров, при правильной постановке слоев, все очень быстро разгорается. Этот костер можно использовать для приготовления пищи, для согрева, для сушки вещей. Он очень просто, очень быстро разгорается. Также его можно использовать как сигнальный. Это довольно большой, яркий костер, но он горит совсем недолго и нужно использовать много дров. Поэтому, если вам нужно быстро согреться, то это вот самое оно. Однако этот костер не пригоден для ночевки, потому что придется постоянно подкладывать новые дрова.